Стихотворение волонтера. Для тебя я просто кусок мяса. Для тебя я просто кусок мяса на тарелке соусом политой. Ты не знаешь, как я от страха трясся, отнятый у мамы и убитый. Ты не знаешь, как мне было больно. Ты не видел, как я громко плакал. Никогда уже не быть мне вольным. Все за тем, чтоб ты довольно чавкал. Я безмолвен, ты меня не слышишь. Я не сделал ничего дурного. Нынче на мой труп ты дышишь и не хочешь понимать иного. Ты не хочешь понимать страданий и не веришь, что без них ты можешь. И в угоду низменных желаний кошелек за смерть мою положишь. Почему твои глаза закрыты? Почему не признаешь живого? Зачем напрасно кровь моя пролита? И сколько это повторишь ты снова?